Ученые создали обезболивающую музыку. Здравствуйте! Сегодня по радио услышал новость про разработанную музыку от боли и решил посмотреть в интернете. Нашел информацию, такую новость, ссылки будут в описании к видео. Перевод статьи. Не можете избавиться от головной боли. Слушать эту песню. Нурофен разработал музыкальную композицию, которая, как он утверждает, может уменьшить боль. Исследователи создали новый трек, чтобы отвлечь людей от боли. Он также работает, заставляя мозг выделять дозу химического вещества счастья дофамина. В исследовании с участием 286 человек наблюдалось значительное улучшение уровня боли. Они обнаружили, что он действует при головных болях, менструальных болях, боли в спине и мышцах. Райан Моррисон для Мейланлина. Опубликовано 11 часов 28 минут БСТ, 22 сентября 2021 года, вертикальный слэш обновлено, 15 часов 46 минут БСТ, 22 сентября 2021 года. По словам разработчиков, была написана новая песня, которая может уменьшить интенсивность мучительной головной боли и помочь вам избавиться от страданий. По словам одного из создателей, доктора Клэр Хаулин из Дублинского университетского колледжа, в нем используются инструментальные, оркестровые и вокальные элементы, чтобы создать ощущение чуда. Как пояснили в команде, он был протестирован на 286 людях, страдающих активными острыми болями, включая головную боль, боль в спине и общую мышечную боль. Работая с музыкантом Анатолем, они хотели создать что-то, что помогло бы людям почувствовать силу, чтобы они могли отмежеваться от своей боли. Тестирование, финансируемое Нурофеном, показало, что All of Us помогло снизить интенсивность боли и неприятные ощущения, что было клинически и статистически значимым. Он работает как путем отвлечения от боли, так и путем убеждения мозга высвободить дозу химического вещества счастья, дофамина. Новый трек является частью проекта Nurofen Tune Out Pain, который объединяет экспертов из мира науки, лечения боли и музыки. Анатоль, трубач и мультиинструменталист, обученный в консерватории, был привлечен для написания трека на основе исследования доктора Хаулина. Во время тестирования участники с различными типами острой боли, такими как головная боль, боль в спине или менструациях, сообщили, что их уровень интенсивности боли снижается при прослушивании трека. Исследования доктора Хаулин в области музыки и боли позволили ей посоветовать Анатолию включить определенные элементы, необходимые для того, чтобы помочь должным образом отвлечься от страданий. Это включало в себя создание максимально увлекательного, интересного и приятного трека, чтобы люди не зацикливались на своей боли. Это было достигнуто путем применения инструментальных и оркестровых звуков, таких как струнные, фортепиано, колокольчики и второстепенные вокальные сэмплы, чтобы вызвать чувство удивления, воодушевления и воодушевить умственные силы, чтобы помочь отделиться от боли. Создание музыки, движимой наукой, было захватывающим испытанием для меня как музыкального продюсера, прокомментировал Анатоль. All of Us особенный, потому что каждая нота, бит и звук предназначены для создания определенного эффекта на слушателя, основываясь на идеях, предоставленных доктором Хаулином. Музыка и боль – это то, что испытывают все мы. Этот проект показывает, насколько сильна музыка и насколько она полезна для нашего благополучия. Доктор Хаулин сказал, что музыка обладает способностью давать людям большой выброс дофамина в их нейронной сети вознаграждения. Этот трек уменьшил как интенсивность боли, так и неприятные ощущения. А достижение эффекта такого размера для совершенно незнакомого трека действительно подчеркивает потенциал создания определенных музыкальных произведений для снятия боли, пояснила она. Полные результаты исследования Tune Out Pain будут отправлены в академический журнал для публикации. Исследование призвано помочь в дальнейшем научном понимании того, как целостные методы лечения боли, такие как прослушивание музыки, могут помочь людям с острой болью. Дополнительные исследования Нурофена показывают, что только 15% людей считают музыку хорошим способом лучше переносить острую боль. Это было по сравнению с другими дополнительными методами, такими как регулярные упражнения,
хороший ночной сон или дыхательные техники. Однако 69% респондентов заявили, что они заинтересованы в более комплексных обезболивающих, которые можно использовать наряду с лекарствами, отпускаемыми без рецепта. Опрос 2000 человек показал, что 71% также согласны с тем, что музыка положительно влияет на их общее самочувствие, а 74% считают, что она способна вызвать у них различные эмоции. Другие результаты включают тот факт, что классическая и поп-музыка были жанрами, которые люди чаще всего слушали, если им было больно, 32% и 31%. Женщины чаще, чем мужчины, слушали поп-музыку, R&B и хип-хоп, чтобы справиться с болью, тогда как мужчины чаще, чем женщины, выбирали классику и рок. В Англии существует четкое разделение музыкальных вкусов на север и юг, чтобы справиться с болью. Респонденты из Большого Лондона, Юго-Востока и Юго-Запада чаще слушали классику, но поп-музыка была предпочтительнее на северо-востоке и в Йоркшире. Сьюзи Унлютюрк, категорийный менеджер Nurofen UK, сказал: «В компании Nurofen мы считаем, что боль никогда не должна удерживать вас в жизни. Вот почему мы всегда ищем новые способы справиться с этим». Tune Out Pain был разработан, чтобы способствовать дальнейшему развитию научных знаний о новых комплексных методах обезболивания, которые могут дополнять существующие обезболивающие. Трек доступен на Spotify. Отключение боли с помощью музыки. Опрос 2000 человек показал, что 15% определили музыку как способ лучше переносить острую боль. Однако 80% сказали бы, что сделали бы, если бы доказали, что музыка помогает. Другие ключевые выводы. Классика 32%, поп 31% и рок 22%. Были лучшими жанрами, которые люди слушали бы, если бы им было больно. Женщины чаще, чем мужчины, слушали поп-музыку, 37% против 24%, R&B 21% против 14%, и хип-хоп 13% против 9%, чтобы справиться с болью. Мужчины чаще, чем женщины, выбирали классику, 35% против 29%, рок 28% против 16% и металл 10% против 6%. В Англии в музыкальных вкусах, чтобы справиться с болью, существовало четкое разделение на север и юг. Респонденты из Большого Лондона, Юго-Востока и Юго-Запада чаще слушали классическую музыку. Поп был предпочтительным выбором для жителей Северо-Востока и Северо-Запада, а также Йоркшира. Что такое дофамин? Дофамин – это нейромедиатор, который, как известно, играет роль в том, как наш мозг получает удовольствие от таких действий, как азартные игры и секс, а также от зависимости. Эти приятные занятия и наркотики, вызывающие привыкание, повышают уровень дофамина в головном мозге. Когда у нас слишком мало дофамина, мы чувствуем скуку, немотивированность или депрессию. Дофамин вырабатывается в нескольких частях мозга, в том числе в гипоталамусе. Его влияние на мозг зависит от нескольких различных факторов, таких как типы нейронов, с которыми он сочетается. Ученые изначально думали, что это вещество связано с истинным удовольствием. Новое исследование показывает, что дофамин больше связан с ожиданием удовольствия и мотивацией. Поискал в сети, и оказывается, доктор Клэр Хаулин долгое время занимается исследованием влияния механизмов и акустических особенностей музыкальных произведений в психологии и медицине, в том числе и на вирусы. Как видим, лечение звуком различных заболеваний и недугов исследуется разными учеными в ведущих исследовательских центрах мира. Совсем недавно, а именно весной в марте, вышла статья Массачусетского технологического института «Уничтожение вирусов звуком». И теперь видим результат исследования Дублинского университетского колледжа с результатом тестирования на людях. Но сам звук доступен, но только не на YouTube. Возможно, на это и повлияло действие сервиса на шум от вирусов. На YouTube также можно слушать звук не один, убирающий различные виды болей физического и душевного происхождения. Эти звуки дополнены видео для удобного прослушивания, расслабления и медитации. Найти их можно на каналах Андрея Дуйко. Одно из них имеет название, по которому его можно найти в поиске – «Видео от боли». В данном видео в звуках используется частота, устраняющая боль. Шум Дуйко. Данное видео было создано и выложено в свободный доступ всем 4 июля 2020 года
и хорошо показала свою эффективность для избавления от различных видов боли. Спасибо за просмотр. Крепкого здоровья вам. Пусть у вас всегда будет радость, здоровье, деньги, позитивный взгляд на все вокруг.